Витрина ТВ – это не просто хорошее настроение. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня с вами в студии Валентина. Наша передача идет в прямом эфире, и у каждого из вас есть возможность принять в ней участие. Для этого нужно будет позвонить по телефону, он у вас на экранах. А я пока представлюсь. Я энерготерапевт, парапсихолог, ясновидящая, эксперт по созданию счастливой жизни и успешного бизнеса. Люди, попадая в сложные жизненные обстоятельства, порой не придают им должного значения. Но со временем, когда узел проблем затягивается, они начинают искать причину, сетуют на обстоятельства, на близких, на родных, и порой даже не догадываются, что узел их проблем лежит совсем в другой плоскости. И сегодня здесь, в прямом эфире, я провожу короткие консультации и дам вам возможность выяснить, почему же у вас есть в жизни какие-то проблемы, почему вы больны, одиноки или несостоятельны. И у нас уже есть первый дозвонившийся. Алло, говорите, слушаю вас. Добрый день, Валентина. Добрый. Меня зовут Татьяна Станиславовна, я в Оренбургской области. Целитель, подскажите, очень плохо мне последнее время.